А во, щука поднялась и смотрит на твой этот. Ушла. Она поднялась и смотрела на него. Детский гамбургер. Это сын сегодня на завтрак себе сделал, такой маленький. Я говорю, давай его на рыбалку заберем, все наедимся. Вроде я что-то там сделал. Поджог? Да. Помидоры с парничка, утрошний. В центр не ложись. Так вот, раз, следующий у тебя так вот идет. Только вот эту, смотри, давай вот эту вот заменим. Уроки выживания. Да. От Суперстаса. Так. Все, волшебное действо. Поджигай. Чтобы все зажглось, зрителям надо поставить лайк. А чтобы мы плотно поели, надо подписаться. 2, 3. И чтобы эта картошка получилась очень вкусной, вам еще надо нажать на колокольчик. Друзья, смертельный номер. Упал воблер, воблер спасен. А вон где Вася. Вон она, ребята, щучка маленькая. Ребята, видимо, вы подписались и поставили лайк. Молодцы. Все, есть. Ну вот, ребята, Шнурсон есть. Запускай его сюда. Вы на канале Ультра Стас. Всем приветствуем. Сегодня мы приехали на рыбалку. Не знаю, влезет ли наш улов в эту маленькую камеру, но должны поймать много чего. Всем привет, дорогие зрители. У нас сегодня большая веселая компания, как вы поняли. Вот. Привет, ребята. Друг Вася, кореш Саша и молодая гвардия. Вот, кто с берега будет ловить, кто с лодочек. Ну, мы с Васей по старшинству с лодок. Остальная молодежь с берега. Вот, приехали на один старичок, малой речушки. Может быть, по итогу ничего не будет клевать, мы еще на малую речушку заглянем. Саня сейчас побежит на малую реку. Вот, а мы вот на такой вот старичок. Как видите, возле железной дороги. Ну, все как положено. В общем, не переключаемся. Если что-то получится, мы вам покажем. Поехали! Let's go. Ну вот нам местный рыболов сказал, что в этом году тут все дачники ходят, спиннингисты. Как в ванне. Вообще ни одной щуки никто не поймал в этом сезоне. Так что прогнозы обнадеживающие. Вон Вася с молодой гвардией выплывает. Ну, будем пробовать. Покажем вам очередное видео без рыбы, если что. Так что вот такие вот дела, друзья. Сказали нам местные, что ловить здесь нечего. Этот год, ну, в принципе, как и везде у нас, по щуке просто полностью нулевой. Полностью. Никто ничего нигде не ловит. Тут дачи рядышком. Говорит, сколько дачники не сверлили, спиннингисты, никто ничего не ловил. Вот такой веселый прогноз. Короче, сверлим, ребята. Сверлим безрезультатно. Спиннингуем. Даже чуть-чуть поплавочит кто-то. Короче, вот так. Работаем по полной. Короче, рыба не клюет, будем поступать нестандартно. Ну или стандартно для очень многих рыболовов. Ставлю вертушечку номер 5. И будем
пробовать. Вдоль бережочка. Ага. Так, попробуем рудру мать. Я чувствую, как он об дно ударяет. Ну, так а я тебе про что? Разница есть, когда хороший спиннинг. Тут глубина. Я слышу рудру твичу и слышу, как она гремит. Ты не слышишь? Вот так у нас поменялась погода. Пошел дождь. В общем, веселуха. Хотя передавали дождь после обеда. Еще далеко не после обеда, еще 9 утра нету. Я веду прямо вдоль береговых кувшинок. Веду рейндж 110. Это дурдом. И почему нету поклевки? Она там точно должна быть. Устоять перед рейнджем 110, допустим, она не может. Да, что-то ее останавливает, не говори ты. Орбит 130 в 509 цвете. Приходится идти на крайние меры. Так как более ничего не помогает пока. Сейчас будем делать маленькую ланч-паузу. Сходим на бережок, распалим костерок, перекусим, отдыхаем на природе. Погодка, красота, лепота. Дождь закончился. Ну как рыбалка? На что ловим? Как называется воблер? Не знаю. Не знаешь? Орбит 130. Новый. Zip Bait. Дрова? Молодцы. Гениально. Что, жалко, что 4 спрятали? Нет, это костер подальше от машины, а то домой не на чем быть ехать. Не страшно, зато погреемся. Зато какой большой костер будет. Да. Да, я открою. А сколько просмотров наберет? Да? Так спалим машину? Золотую кнопку получим. Вася придется палить. Я думаю, что придется это... Как его? Да бриллиантовый всего лишь чуть-чуть один подписчик останется.
Детский гамбургер. Это сын сегодня на завтрак себе сделал, такой маленький. Я говорю, давай его на рыбалку заберем, все наедим. Вроде я что-то там сделала. Поджог? Вроде да. Поджог деревню? Помидоры с парничка утрешний. О, свои с грядки, не с базара, да? Да. Маленькие, можно и так. Можно и так, можно не резать. Малыши. Так, ну что, сейчас еще и картошечки напечем. Как раз целый пакет. Ну вообще красота. Вот такой, ребята, у нас будет стол шикарный. Ну картошечки напечем, она, наверное, пока впечется, это, наверное, мы уже половим, да? Ну да, мы ее забросим в костер и пойдем рыбачить. Все затухло? Пойдем. Так, надо помочь молодой гвардии развести костер. У них не получается что-то. Нет, у нас Смотри, не получилось, так. но оно все разрушилось. Давай вот таким колодцем положим. А, понял. Понял? Понял. Все, и так вот Понял, принял. набрасываем. Что, это слишком большое. Бумагу вовнутрь. В центр не ложи. Так вот, раз, следующий у тебя так вот идет. Только вот эту, смотри, давай вот эту вот заменим. Вот на эту. Раз. Потом следующая у нас вот так. Уроки Раз. выживания. Да. От Вот Суперстаса. так. И будет обдувать со всех сторон ветер, и оно разгорится. С учетом того, что немножко влажная трава, дрова и все остальное, но бумага сухая. Давай, зажигал. Все, волшебное действо. Поджигай. Все, и смотрите теперь. И чтобы все зажглось, зрителям надо поставить лайк. Чтобы все зажглось, зрителям надо поставить лайк. А чтобы мы плотно поели, надо подписаться. Вообще красавцы. Так, ребята, все у нас получается. Видно, вы поставили много лайков. Наверное, да. Раз. Два. Три. 4. 5. 6. Считаем, сколько миллионов лайков будет под этим видео. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16 миллионов. И чтобы эта картошка получилась очень вкусной, вам еще надо нажать на колокольчик. Ромик на 10 килограмм, это будет совершенно Это новый рекорд Гиннесса будет, да? замечательная рыбалка. Видишь? Кто сейчас тоже ест, приятного аппетита. Да. Ребята, всем приятного аппетита. Я больше чем уверен, что у вас там уже, как говорится, слюни не сходят. На природе вообще классно, да? Супер. Мне кажется, может быть, щука в следующем году будет с ума сходить. Как ты думаешь? Я думаю, да. А вы, ребят, как думаете? Встретимся в следующем году? Пока. Там все сразу. Да что это такое? Как? Не-не-не, ребят, не пугайтесь. Будем добиваться толка еще и в этом году обязательно. Да, если вот вы сейчас все, кто смотрите наше видео сейчас, если вы все сейчас подпишетесь, то мы сейчас обязательно словим щуку. Образом положим. Канарий дальше. Пошел жар, но картошка Да. сильно. Картошка будет жариться, а мы пойдем ловить. Главное, чтобы местные не сбежали и не прогнали нас отсюда. Потому что мы лес поджигаем.
Она будет здесь запекаться столько, сколько ей нужно. Не сгорит. Все, мы сейчас идем ловить рыбу. Но я напоминаю, то, что вам надо подписаться, чтобы мы поймали щуку. Опа, шершень. Такие хиты не хотят. Орбиты, ререйнджи, рудру. Это нереально, в принципе. Если есть кто-то живой, должны были отреагировать. Ну, в самом начале там попробовал. Пару проводок, тихо было. Зовите к нам. А кто хочет попробовать на вертушку? Сейчас. Дадим вам вертушку. А, вот он. Если получится. Не будет бух, все будет чики-пуки. Хла. Вот он. Теперь нас двоих кружит. Может, карабинчиком? Нашу самую красивую вертушку. Все? Так, ребята, попробуем джиг. Вот такой вот интересный. Ничего не хочет щука. Вообще, да. Будем еще поджигуем, короче. Ух ты! Слушай, у меня, по-моему, поклевка была. Сейчас по резине посмотрю. Ну, я тоже. Да ну нафиг. Я даже не верю. Да. Ну она там, что там дрогнула вершинка есть. Может быть, может быть. Сейчас посмотрю. На резине хорошо, что порезы. Может и во что-то врезался. Это может быть и трава, и по палке по какой-то ударить можно чебурашкой. А будет очень хорошо, если за рыбу. Да. Да, порезала новенькую. Ребята, первая проводка на джиг. Думаю, вам видно. Вот порез. Новенькая, только что из пачки резина. Блин, вот это да. Так, сейчас пробуем еще. Ну просто мы столько сверлим воблерами, блеснами. Первая проводка, первая. И была поклевка. Вот так вот новенькую резинку исполосовала. Не знаю, как вам видно, друзья. Новенькую. Вот прямо схватила, получается, перед самым... Вот да, в сетника. Потому и не засеклась. Короче, друзья, вам, конечно, не видно. Ну вот, забросили юные рыболовы Мегабас X140 Васин на дерево. И Вася лезет на иву. Друзья, смертельный номер. Упал воблер? Воблер спасен. А вон где Вася. Ну, Васин Мегабас X140 спасен. Вот такое у нас
Веселые такие, ребят, приключения у нас сегодня. Папа, ныряй, снимают. Рыба не клюет. Одна поклевка на пятерых, но зато весело, отдыхаем. Вообще есть желание остаться до самого вечера. Если бы не Саша, которому уже надо уезжать, и он нас просит уже сваливать. Но он где-то бегает по камышам, и если он где-то утонет в болоте, то мы можем с чистой совестью остаться ловить до вечера. Вон наш Вася слазит, я думаю, вам, наверное, его видно, этого героя. Последний раз я так лазил, когда мне было, наверное, лет 10. Вот так вот. Но рыбалка возвращает к этому. Особенно желание спасти любимый японский воблер. Так, попробуем, ребят, яичко прямо по кувшиночкам. Вон там вон окошечко, не знаю, как вам видно. Попробую-ка я попасть в то окошко. Так. Возле самого берега. Ну там не то чтобы берег, да, вот то окошко. Там как бы камышок. О! Есть! Блин! Не засеклась. С ударом в руку. Был, ребят, надеюсь, что-нибудь было видно в камеру. Удар шнурочка. Короче, друзья, вот была поклевка. Ну, не знаю, было ли ее видно в камеру. Небольшой щучки на хорватское яйцо. И вот остались зубы. Вот. Прям в ряд. Ну, я думаю, что видно вам. Тут уже 2 поклевочки было. Такое тотальное бесклевье. Короче, ребята решили выплыть. Вот мы под мостом. Со старичка, с заливчика этого, в саму речушку. Вон она, ребята, щучка маленькая. Не знаю, видно вам ее или нет. Ребята, видимо, вы подписались и поставили лайк. Молодцы. Да вот, только кинул воблер, приземлил, и она сразу же выпила. Вываживание Шнурсона, ребята, героическое. Героическое вываживание. Он вон там зацепился за угол. А вон щучка ушла, тянется бревна. Вон она. Я только вот с воблер приземлился, смотрю, атака, бак, я тебе кричу. Все, есть! Ну вот, ребята, Шнурсон есть. Обловлен новый орбит. А, так это новый Васин Орбит 130. Ребята, он только его вот купил перед этой нашей поездкой. О, красота! Столько провели здесь воблеров. Ну должна же она тут стоять. Проверим джигом ради любопытства.
Опа, такое ощущение, что был удар. Нет, та же самая. Ну да, если там только не пол рыбины вытащу. Сейчас я посмотрю, я помню те порезы, не надо мне ля-ля. Блин, ее даже сдвинуло. Да, да, новые порезы. Тоже первая проводка, вот на хвосте, новые порезы. Тут было все целое. Я тебе говорю. А во, щука поднялась и смотрит на твой этот. Ушла. Она поднялась и смотрела на него. Вот тут стояла. Я видел, как она вышла и смотрела на твой воблер. Ну, прям сволочь, она его не сожрала. Да, да, так интересно, ребят. Я не знаю, в камеру, ну, наверное, не было видно. Щучка поднялась, Вася вел воблер Orbit 130. Так интересно, вышла, заинтересовалась, но не атаковала. Может, она меня начала, испугалась. Ну как вам рыбалка сегодняшняя? Класс. Точно? Точно. Хоть рыба не клевала, но ничего, в следующий раз будет лучше. Одну поймали. Ну да, одну споймали. Ну вот такое, ребят, у нас получилось приключение, путешествие, хороший отдых на природе. Решил вам его тоже показать. Кому понравилось, не понравилось, решайте сами. Там пальчики вверх, пальчики вниз. Вот почти вся наша дружная Всем пока. компания. Только Саша где-то еще бегает еще. У нас гроза надвигается. Дождик уже начинается, сдуваем лодки. Пока нас не накрыло. Саня просто говорит, когда бьет гроза, в то место нужно кидать спиннинг. Там самая большая щука. Вот, так что вот мы почти уже сложились. Скоро, естественно, увидимся. Не пропускаем новые мои видео. Ладно, открою вам секрет. В следующих нескольких видео, где-то по частям, буду вам рассказывать. Скоро грядет очень крутой, очень интересный розыгрыш у меня на канале. Информация о нем будет не в одном видео, а в 2 или в 3. И в какой части тоже не знаю. В общем, не пропускаем, смотрим все, особенно распаковочки. Там будет что-то. Ладно, все, проехали. Только-только, почти сложились. Кстати, Саши еще нету. Уже вот что у нас происходит. Лодки наши. Васина еще омывается, моя уже мокнет в сумке, даже не успели ничего убрать. Саня где-то под деревом. Да, Саня, наверное, под деревом, если где-нибудь с обрыва не упал. Все, кто переживал за Сашу, можете успокоиться, он жив, добрался. Как да. Клев? Никак сегодня. Вот так, ребята, сегодня никак. В таких местах был, что при любых она там должна быть. Всем до скорой встречи, пока!